Меня так расслабило в ванной, что просто у меня вся полезная инфа вылетела из головы. И тут даже нет воды, но все равно здесь очень-очень классно. Вот. А представляете, если бы это была ванна, прям вот ванна, наполненная с водой, с пеной, ну, кайф. В общем, ванна – это место, где кайфажорят, поэтому не экономьте. Как я сюда залезаю, это уже кринжово.